Всем большой привет! Если вы вдруг впервые зашли на мой канал, я надеюсь, вы не забыли подписаться и поставить колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. Меня зовут Лена. И в этом видео мы рассмотрим мои пустые баночки, которые у меня накопились за первую половину ноября месяца. И чтобы не делать это видео слишком длинным, начнем. Итак, начну свой обзор вот с такого кондиционера для полоскания белья. Здесь объем 2 литра. Сделано в Италии с ароматом лаванды и ириса. Очень большой расход идет. Средство очень жидкое, приятный аромат. При минимальной загрузке средство оставляет легкий аромат на белье, но он быстро выветривается. Стоил он в новой линии 117 гривен. Расход идет у него очень большой. При загрузке на 6 килограмм я добавляла вот такие вот 1,5 колпачка, а то и 2. Тоже аромат оставлял такой себе минимальный, но быстро выветривался, поэтому повторять я его больше не буду. И начну со следующего разочарования. Это вот такой вот гель для стирки. Это совместное производство Украины и Германии. Покупала я такой гель в магазине Аврора. Здесь объем 2 литра. Ничего этот гель не делает, хотя он заявлен при температуре стирки 30, 40, 60 и 90 градусов. В холодной воде он вообще не справляется. При температуре 40 градусов он справляется так себе, ну, приблизительно на 2. Температура чуть повыше справлялся где-то на 2 с плюсом, если брать по 5-бальной шкале. Ну, при 90 градусов ему с натяжкой можно было поставить, ну, где-то 3 с плюсом. Поэтому повторять я его больше не буду. Он хорошо пенился, но эффекта никакого. Поэтому не покупайте его, я вам его не рекомендую. Только деньги выкинула на ветер. Дальше закончилось у меня вот такое вот самое простое чистящее средство. Отлично отмывает, дезинфицирует, имеет легкий аромат хлора, но это не критично. Дальше закончился вот такой вот мой любимый освежитель воздуха от Glade, индонезийский сандал. Приятный аромат, хорошо устраняет неприятные запахи, освежает, поэтому повторяю его практически всегда. В этот раз не порадовала меня вот такая вот маска от компании Avon. Маска с провитаминным комплексом. Дело в том, что мне не понравился ее аромат. Все, конечно, знают, что в ней аромат насыщенный, такой экзотических фруктов, но в этот раз аромат был какой-то химозный. Поэтому их уже давно вывели из каталога. Ну, по крайней мере, я их пока не встречаю, но не знаю, повторять пока не буду. Дальше закончилась моя еще вот такая вот любимая маска. Это компания Unice Multibrand. Это, кажется, укрепляющая маска. Наносить на 5-10 минут. Имеет натуральный состав. Она у меня часто мелькает в пустых баночках. Надолго хватает такой маски.
Честно скажу, у меня есть легкое выпадение волос, но это такие сухие, нехорошие волосы. И я сейчас принимаю витамин В12, который тоже помогает укрепить волосы. И честно скажу, что я уже прошла первый курс, и в ноябре у меня уже идет второй курс приема. И скажу так, что он помогает больше, чем вот эта маска. Дальше, хотя я всегда в своих видео пела хвалебные оды этой маске, но может потому, что у нас сейчас обстановка такая, у нас идет война, может поэтому она мне не очень хорошо и помогала, ну, в дальнейшем посмотрим. У меня еще 2 таких стоит в запасе. И закончила вот такой вот дезодорант Avon On Duty без запаха. Очень понравился этот дезодорант. Когда-то покупала розовый и зеленый, но те как-то оставляли вот больше следов, а этот как-то хорошо себя зарекомендовал. Дальше закончился у меня вот такой вот набор от компании Faberlic Витамания. Мне этот набор подарили. Неплохие средства. Когда-то давно у меня был вот такой вот еще бальзамчик. Это было в 2019 году. Теперь у нас заказ Faberlic не сделать. Очень понравились такие средства. С удовольствием попользовалась. И еще одно средство, это вот такой вот кондиционер, абсолютное питание, линейка Avon Advanced Techniques. Обожаю эти кондиционеры, мне они очень нравятся, поэтому буду еще закупаться. Дальше, не смогла я таки доиспользовать полностью вот эту маску от Avon Planeta Spa Ritual Аюрведы. Она как-то изменила запах. Здесь срок хранения 3 года. В следующем году буквально заканчивается ее срок. И она как-то изменила свой аромат. Здесь еще осталось где-то вот так. Вот, ну, я последний раз позавчера наносила эту маску. Ну, вреда она мне не нанесла, но продолжать пользоваться ней не буду. И пройдемся по маскам. Так. Закончилась у меня вот такая маска. Я теперь решила наносить масочки каждый вечер. Вот, от них так больше пользы. Моя кожа и отдохнувшая, и увлажненная, и напитанная, поэтому масочку, если такую еще увижу в каталоге, обязательно повторю. Мне она очень понравилась. Вот такое у нее удобное лекало. Вот. Следующая маска это Beauty Derm. Это ягодный смузи. Очень тоже понравилась такая масочка. В дальнейшем тоже буду повторять. Но у нее вот немножечко неудобное лекало. А так все мне понравилось. И вот такая вот маска от компании Baroness. Покупала я все эти маски в магазине АТБ. Это с красным женьшенем. Имеет вот такое вот удобное маленькое лекало. Немножечко она мне временами как-то вот пощипывала. Но это незначительный дискомфорт. Так что без опасения для себя можете пользоваться. Это может только у меня там какие-то такие свойства неприятные происходили. Ну а так все хорошо. Дальше закончила вот такую вот маску с витамином С. Вот такое у нее маленькое удобное лекало. Правда, оно такое немножко непрочное. А так все мне в ней понравилось. Увлажняет, напитывает, все что надо.
И очень понравилась вот такая вот маска от компании Doris с огурцом. Я их, кстати, поподписывала, потому что я не думала снимать так рано пустые баночки. Лекал очень много. Кто не смотрел мое видео с уходом на ноябрь месяц, я его оставлю внизу под этим видео или же в подсказках. Можете пройти и посмотреть. В этих масках уже подходит срок годности, поэтому хочу использовать. Дальше закончила вот такие вот патчи от компании Фармаси. Очень мне понравились. Это золотые патчи. Покупаю их не первый раз. Это лифтинг и увлажнение. Хорошо работают, подтягивают, увлажняют. И сами патчи выглядят вот так вот. Вот такие они слегка толстенькие. Пропитки в них очень много, поэтому присмотритесь. Дальше закончила вот такие вот патчи против мимических морщин от Beauty Derm с коллагеном. Тоже очень понравились патчи. Они тоже вот такие вот толстенькие. Пропитки тоже очень много, поэтому присмотритесь, хорошие. И очень понравилась вот такая вот глиняная очищающая маска от компании Unice Multi-Brand. Это с огурцом и мятой. Обычно глиняные маски мне немножко пересушивают кожу, но в этот раз я извлекла очень хороший урок для себя. И наносила маску, как я уже говорила, один раз в день и на ночь. Поэтому маска хорошо очищала, хорошо справлялась. Кожа очищенная, мягкая, увлажненная. Имеет здоровый вид. Дальше закончила вот такое вот мыло от компании Unice Multi-Brand. Это с зеленым чаем. Мыло вот такое большое, шестигранное. Имеет зеленые чаинки в составе. Хорошее пенообразование. Поэтому, кто занимается Юнайсом, покупайте. И кто хочет присоединиться в мою команду, я внизу оставлю ссылку под этим видео. Заходите, подписывайтесь. И также на мой телеграм-канал поддержите. И поддержите мой вайбер-канал. Дальше. Отбеливатель, который тоже никогда не повторю, это Персоль, тоже ничего не делает, поэтому зря только выкинула деньги. И закончились вот такие салфетки для сумки, покупала в новой линии, это антибактериальные, очень похожий аромат на них. И закончила вот такое вот моющее для мытья посуды. Не обращайте внимания, у меня там сыночек веселится под мультики. Все в нем хорошо, средство густое, но имеет такой тяжелый больничный аромат. Очень неприятный. И также полюбила вот такое хозяйственное мыло, компания Маэстро, украинский производитель, для стирки и удаления пятен. Очень понравилось, поэтому закупилась тоже хозяйственным мылом. И закончила вот такие вот салфетки от Super Fresh. Не очень они меня порадовали. Полотно у них, как всегда, тонюсенькое, растягивающееся, но пропитки в этот раз было очень мало. Закончила вот такие вот ватные диски компании Origami. Здесь 120 штук и 30 штук в подарок. Они имеют элемент прошитого края. Производятся они в Латвии. Очень хорошие диски, поэтому рекомендую их вам.
И сынуле покупала вот такое вот печенье от компании Рошен. Оно с малиной. Очень мягкое печенье. Бисквитная основа, желе. И покрыто легким шоколадом. Кстати, очень вкусное. Дальше понравился вот такой вот чай от Мономах. Это кенийский чай. Неплохой. Покупали тоже в магазине АТВ. Здесь 40 пакетов и 5 в подарок. Хорошо заваривается. Не оставляет налета. Вот. Не содержит красителей. Именно краситель оставляет налет на чашке. Тоже присмотритесь к нему, хороший чай. И захотела себя побаловать вредным продуктом. Это вот такие вот чипсы. Компания «Своя линия», магазин АТБ. В принципе, неплохие чипсы, но в этом пакетике мне попался совершенно какой-то мусор. Какая-то подробленная в крошку картошка. Целых чипсов было мало. Но вообще такой приятный легкий вкус васаби. Они не очень перченые. Поэтому, кто иногда любит чипсы, можете купить. Но единственный минус, что в этих чипсах содержится пальмовое масло. Поэтому оно очень вредное. Но если иногда себя побаловать, то я думаю, можно. И на сегодня у меня все. Если мое видео было для вас полезно, ставьте пальцы вверх, а также не забывайте подписываться на мой канал, на мой телеграм-канал, на мой вайбер канал. Всем мира и добра и до новых встреч!